Ну что, привет! У нас в работе Grand Cherokee, 14 год, дизель, пробег 228 тысяч километров почти. Привезли нам его из Нижнего Новгорода по причине того, что очень плохо себя чувствовал мотор по топливной системе. Значит, что было? Вообще мотор работал как отбойный молоток. Если честно, это было прям очень страшно. Вот-вот прям казалось развалится. Посмотрели на топливные адаптации. Адаптации были просто зашкаливающие. Когда за единичку уходит, уже плохо. А здесь было аж до 8. Так что стало понятно, что что-то здесь очень далеко не так. Было принято решение форсунки снять, осмотреть топливную рампу. На ТНВД сняли quantity сенсор, посмотрели, что на нем очень много грязи. Внутри ТНВД очень много грязи. В общем, всю топливную аппаратуру мы сняли. Когда вынули топливные фильтры, стало, в общем-то, понятно, что история, видимо, длилась достаточно длительный период времени. То есть, либо это было какое-то некачественное топливо, еще что-то непонятно. Бак топливный, когда сняли, чтобы промыть, он весь был в каком-то непонятно желтом налете. Очень много было просто прям вот песка, грязи на дне. В общем, все это мы вычистили, все сделали. Форсунки отремонтировали, ТНВД отремонтировали. Все топливные трубки, которые снимаются, были почищены в ультразвуковой ванне. В общем, по топливной системе машина приведена в боевое состояние. Все с ним отлично. Ну и заодно, раз уж доехали до специалистов, еще там по мелочи масло в коробке поменяли, кое-что поделали с подвеской, рычаги верхние заменили. Ну, в общем, сделали такой хороший восстановительный ремонт машине, еще поживет. Так что приезжайте. Пока.